Добрый день, дорогие друзья! Сегодня 16 января, и я сейчас нахожусь в Москве, возвращаюсь на дачу. У нас очень сильный мороз и еще и снегопад. В общем, погода жесть. Вот такая вот погодка. Я была в Москве, хотела куда-нибудь съездить, погулять, но очень холодно, поэтому, когда потеплеет, тогда и буду гулять. Это Ленинские горы, здесь смотровая площадка. В общем, я хотела здесь остановиться, но что-то чересчур холодно. В общем, погода сейчас не для гуляния. Показываю вам заснеженную Москву. Дорогие друзья, я уже подъезжаю к даче. Дорога была, конечно, сегодня непростая. Не люблю по такой дороге ездить. И заодно вам хочу показать наш лес. Сейчас приеду домой, сделаю себе чашку кофе. В такую погоду только дома сидеть и чай пить. Но в лесу очень красиво. Дорогие друзья, я уже на даче. Сделала себе чашку кофе, но так получилось, что кофе сделала немножко, а чашка огромная. Надо было в другую чашку налить. Игрушки елочные пока мы еще не убирали, они пока еще здесь будут. На следующей неделе все это уберем. Решили пока оставить. У нас соседи, у них искусственная елка, они вообще до февраля оставляют эту елку. У них елка стоит до февраля, потому что им очень нравится, очень красиво. Вот. А мы еще на неделечку оставим. Вот такой вот снегопад у нас. Нас замело. Сейчас ко мне придут гости, а я буду топить камин. Сейчас попью кофе и буду растапливать камин. Посмотрите, кто здесь лежит. Разлегся. Это Маргоша здесь лежит. Прямо под батареей. Вот эта вот деревяшка, она от батареи прогревается, становится такой теплой-теплой, и она на этой теплой дощечке лежит, греется, тоже прогревается. Кошки, они, конечно, очень любят тепло. А мне одна знакомая рассказывала, что у нее кошка вообще на горячей батарее спит. Дорогие друзья, сейчас буду готовить салат. У меня здесь помидоры, огурец, перец и авокадо. Сейчас почищу авокадо. Все я уже предварительно помыла. Вот так вот я нарезала авокадо, почистила, конечно же, и посыпала прованскими травами. Вот, посыпала прованскими травами, еще и чесночком тоже посыпала. Очень вкусный салат получается с авокадо. Ну и, как обычно, сюда еще помидоры, огурец, перец болгарский, лук, чеснок. Неплохо было бы еще и зелень, конечно, какую-нибудь, но вот что-то зелени у меня нет. Вот я уже все порезала. Сейчас все высыплю сюда, и получится очень вкусный салат. Ну, а потом маслом полью. Я купила цыпленка, и сейчас буду его запекать в духовке. Я его замариновала в соке лимона. Сейчас чесночок порублю и разные специи. Черный перец молотый. Вот. Чесночок я порубила. Хорошенечко все перемешала. Сейчас замаринуется и в духовку. Я купила большого цыпленка. Это не весь. Там еще есть грудки. Это на отбивные. Вот так вот я маслом его полила. Запекать я буду его с овощами. У меня здесь лук, морковка. Все я уже порезала. Еще перец болгарский и помидоры. Это мои замороженные помидоры. А это мой
болгарский перец тоже замороженный. Я люблю, когда много овощей. Это, конечно, может быть, не всем нравится, но мне нравится. Я люблю и с тыквой тоже цыпленка запекать. А это картошечка. Сейчас я ее поджарю на сковородке. Я ее посыпала солью, в сковородку налила масло и на разогретую сковородку сейчас высыплю. Вот так вот она у меня будет жариться, только крышкой накрою обязательно. Вот она уже почти поджарилась. Ну, не совсем еще готова. Ну, еще прям пару минут и готова. Это Маргошка здесь сидит. Это что-то упало. Вот она у нас так постоянно пищит, но мы ее очень любим. У нас все ее очень любят. Это наша любимая кошка. Дорогие друзья, цыпленок готов. Вот так вот это все выглядит. Очень много овощей, картошечка жареная. Сейчас буду топить камин. Вот сколько дров. У нас в доме ужасно холодно, поэтому очень даже неплохо сейчас будет зажечь камин. А вот эта штучка у нас лежит специально для кошки. У нас в этом кресле сидит кошка. Очень быстро удалось разжечь огонь. Вот здесь я храню газеты для того, чтобы можно было быстренько растопить камин. И сухие дровишки, потому что вот эти дрова, они с улицы, и они такие холодные, быстро ими не удастся растопить камин. Видите, уже даже дрова прогорают. Маргоша очень любит, когда мы топим камин. Она прямо возле огня любит сидеть. Сразу же пришла. Сейчас она вернется. Вот уже вернулась. Сейчас будет здесь сидеть. Это ее любимое место. Возле огня. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня 17 января. У нас был сильный снегопад, еще и морозы. Тоже такие не слабые. Сегодня вообще обещают 28 градусов ночью. И завтра еще будет тоже мороз такой достаточно сильный, 20 с лишним градусов ночью будет, днем тоже такой неслабенький морозчик, а потом уже потеплеет. Вот так вот все выглядит. У меня в этом году розы я не укрывала, только там какие-то розы мы укрыли, прям буквально несколько. В основном розы у меня не укрыты, а мои крупнолистные гортензии тоже очень слабое укрытие. Я обычно их лучше укрываю. В прошлом году я их хорошо укрывала, но в прошлом году, сами помните, какая была зима. Такая совершенно не морозная, не холодная. Не знаю, конечно, что получится в этом году, что будет в этом году. Но когда чистим снег, то набрасываем снег. Вот, видите, вот эти вот такие вот холмики. Это гортензии. А соседи мои хорошо укрыли гортензии. Вот это вот мои соседи, участок моих соседей, они прямо заматывают агроволокном, много-много слоев агроволокна, без всякого сухого укрытия. У меня тоже в этом году без всякого сухого укрытия. Только агроволокно. Обычно я еще пленкой накрываю, чтобы сухо было. В этом году без пленки. И саженцы, которые я в прошлом году летом укореняла, они у меня посажены по всему участку. Какие-то я хорошо укрыла, какие-то не очень хорошо укрыла. А несколько небольших грядочек у меня есть, которые вообще без укрытия. Но в прошлом году я 5 штучек забыла укрыть, и они прекрасно перезимовали и даже
зацвели. Здесь у меня стеллаж с моими любимыми колеусами. Пока я ничего не сею, не сажаю, пока занимаюсь только колеусами. Постоянно их нарезаю на черенки, укореняю, сажаю. Вот недавно посадила, вот прям совсем недавно вот такой вот черенок посадила. Он укоренился, уже такие хорошие корешочки у него. И вот тоже недавно посадила, но нужно полить. А это вот новые черенки, которые я нарезала. Вот здесь тоже посадила. Ну, это где-то было, наверное, неделю тому назад. Вот хорошо они принялись, растут. Вот тоже недавно посадила. Вот здесь вот уже тоже такие хорошие корешочки, вот видно уже. Тоже нужно их посадить. Пока еще не посадила, потому что нужно грунт принести. У меня грунт на улице, он промерз, это надо занести домой. Нет грунта, поэтому не все удалось черенки посадить. А вот эти череночки я недавно нарезала тоже и поставила на укоренение. Но зря я это сделала, нужно было это сделать, когда потеплеет, потому что они какие-то такие вяленькие. Уже где-то дней 5 стоят, и никакого укоренения не происходит. Потому что очень холодно. А черенкам нужен не только свет, они у меня под фитолампами укореняются, им нужен не только свет, но еще и тепло. И поскольку сейчас такие достаточно сильные морозы, в доме тоже прохладно, поэтому они плохо укореняются. В общем, нужно было потерпеть хотя бы дней 5, когда морозы закончатся, и тогда нужно было бы их нарезать и поставить на укоренение. Фитолампы я включаю во второй половине дня. Вот сейчас так достаточно светло, и сегодня еще и солнце было, поэтому я фитолампы даже пока не включала. Включу попозже, после 3 часов и до вечера. В общем, скоро начну сеять, сажать, укоренять. У меня есть разные растения, которые я буду укоренять. У меня в гараже стоят хризантемы, они уже росточки там дали, и можно будет их начать укоренять. Но это чуть позже я буду делать. Еще у меня есть алоэ, обычный алоэ, столетник. Тоже буду его укоренять. Если кому-то нужно, то, пожалуйста, обращайтесь. Еще у меня есть лавровый лист. Я покупала небольшой кустик лаврового листа. Мы купили его с соседкой и поделили. Я ей предложила, говорю, давай купим и поделим. И мы его поделили. И у соседки растет, и у меня растет. И я вот хочу нарезать пару череночков и попробовать укоренить. Но это чуть позже будет. Это традисканция, а вот это вот бегония. Я с подоконника сняла, потому что прохладно. В общем, на подоконнике у меня прохладно. Окна не заклеены. Несмотря на то, что я вот так вот утеплила подоконник, вот видите, вот здесь вот пленка, все равно прохладно. Деревянные окна, они у нас не маленькие. Орхидеи у меня стоят в основном на подоконниках все. И вообще я читала, что они не любят холод. На холодных подоконниках их лучше зимой не держать, когда вот такие вот сильные морозы. Тем более у меня, конечно, прохладно. У меня достаточно холодные подоконники, хотя они вот и заклеены вот такой вот лентой. Заклеивали, видите? Все проклеено, все равно прохладно. Я, в общем, даже не знаю, может быть, сегодня их отсюда убрать хотя бы на ночь. Потому что обещают чуть ли не 30 градусов ночью. Это, конечно, очень холодно.
Я с вами, дорогие друзья, прощаюсь. Самое главное нам всем пережить эту зиму, пережить эти морозы. Ну, уже после новогодних праздников как-то попроще, полегче становится. Уже, можно сказать, половина зимы прошло. Февраль – это уже такое время посевов, время посевной. Мы уже начинаем сеять. Кто-то, конечно, в марте начинает, все по-разному. Я с вами прощаюсь. Желаю вам, как всегда, мира, любви, счастья, добра, чтобы все у вас было хорошо, чтобы вы были счастливы, здоровы, любимы. До свидания. И хочу сделать небольшое объявление для тех, кто у меня заказал семена. Все, кто заказали семена, в основном все заказы отправила, а вот последние заказы я постараюсь отправить на этой неделе. За эту неделю постараюсь все заказы, которые мне поступили, постараюсь их отправить. Если хотите, то, пожалуйста, заказывайте у меня семена томатов. Это редкие коллекционные сорта. Они очень вкусные, очень сладкие, очень урожайные, еще и очень красивые. И прекрасно они у нас плодоносят. Несмотря на то, что это такие достаточно экзотические сорта, плодоносят они у нас очень даже неплохо. Один сорт стоит 60 рублей, пересылка 150 рублей. В сведениях о канале есть мой WhatsApp, Viber и мобильный телефон. Пишите, я вам пришлю каталог. До свидания.